Всем привет, это обзор обновления «Тень дракона воды». Начнем по порядку, как это описано в патчноутах и переводе на Википедии. Отдельное спасибо Мислайту за перевод. У игроков 100 и выше уровней появилась возможность получать очки фракции гильдии путешественников, до этого доступные лишь для игроков с 85 по 95 уровень. В одноразовом квесте «Знакомство с гильдией путешественников» необходимо получить первый уровень фракции, а в качестве награды Пенни выдает опыт, СП и 100 очков доверия. Для того, чтобы получить первый уровень, необходимо выполнить несколько раз ежедневный квест, где надо пройти одну из временных зон Эмбрио, логово Крофин, алтарь группового Хелиоса или группового Этиса Ванетину. К сожалению, на тестовом сервере собрать группу или попасть в эти зоны у меня не получилось. Поэтому информация о награде за другие квесты для 100+ игроков мне пока неизвестна. В ежедневных миссиях клана упростили квесты для игроков с 85 до 99 уровня, объединив некоторые из них в один. А для высокоуровневых игроков добавили миссию по охоте на рейд-боссов 106+, и групповые зоны для 100+ уровней. Наконец, бестиарий пополнился королевой Круци из новой временной зоны и усиленными Анаким и Лилит. Теперь об изменениях в умениях призывателя Вению и заступника Сайхи. У призывателя Вению умение «Максимальная защита слуги» получило новое название «Бессмертие слуги». Увеличивает защиту и не дает опуститься ХП ниже единицы на 30 секунд. Я попробовал сделать несколько тестов, и, к сожалению, все результаты показали, что после того, как ХП слуг опускается до единицы во время эффекта бессмертия слуги, разделение боли перестает работать и персонаж получает весь урон. Сейчас видно, что избавление от боли работает, так как урон разделяется между слугой и призывателем. Вот у слуги осталось немного ХП, бафую бессмертие слуги, и обратите внимание, как изменились цифры получаемого урона призывателем. В пассивном умении «Великое владение оружием» увеличился бонус к силе атаки со 105% до 120%. Обратите внимание, что 120% появляется сразу же на первом уровне умения. Для сравнения я взял двух саммонеров с примерно похожим эквипом. Следующим нововведением стала возможность использовать руну Вения и избавления от боли в трансформации Дух Небиоропа. Кроме того, при использовании умений Удар Небиоропа и Пламя Небиоропа у слуг активируется триггер Связь Верности, который до этого появлялся только при спаме меток. У триггера «Связь верности» увеличено время действия и уменьшено время повышения уровня. Когда триггер на слугах достигает максимального 5 уровня, на атакуемой слугами цели появляется дебаф «Ярость слуги».
Этот новый дебаф имеет один уровень и на 30% увеличивает наносимый критический урон по цели. Теперь проверим, как работает этот дебаф с дебафом Адала критическая рана. Если на цели уже есть критическая рана, то ярость слуги не дебафается. Связь слуги уже 5-го уровня, а на месте бафа все еще критическая рана Адала. Теперь попробуем обратный вариант. Здесь новый дебаф призывателя сразу же заменился крит-раной. Наконец, защита слуг, которые появляются у призывателей после 100-го уровня, увеличена на 21% по сравнению с предыдущим обновлением. К сожалению, у меня нет 100-го суммонера на Руофе для того, чтобы сравнить характеристики. Переходим к заступникам Сайхи. В умение «Шаг назад» добавлен эффект освобождения от дебафов. Если триггер уже находится на персонаже, то как защита от дебафов он не работает. Триггер пассивного умения «Истребитель» теперь на каждом уровне дополнительно увеличивает не только шанс и силу критов и критов умений, но и физическую атаку персонажа. На первом уровне триггера бонус 5% физатаки, на втором уровне 10% и на третьем 15% физической атаки. В активном умении «Удар с разворота» дистанция была увеличена с 40 до 600, а вместо эффекта игнорирования защиты добавлен эффект оглушения цели. Наконец, селф-баф расщепления теперь дополнительно увеличивает физическую защиту на 50%. Помимо изменения классов, наиболее интересным в обновлении можно назвать добавление новой временной зоны «Гнездо» или скорее «Логово Крофин». Это ежедневная временная зона на группу от 5 до 7 персонажей, 107 и выше уровня. К сожалению, попасть мне самому в Логово Крофин пока не удалось, поэтому я расскажу на примере записи нескольких стримов. Временная зона Крофин делится на 3 части. Первая часть – это сражение на поверхности, которое состоит из 2 площадок. На этих площадках необходимо уничтожить молодых Крофинов. После этого отталкивающие водовороты ко второй площадке исчезнут, а там игроков будут поджидать уже Кратианусы, после убийства которых откроется вход в Логово Крофин. Вход будет расположен слева по движению от первой площадки ко второй. Вторая часть – это сражение внутри логова, состоящего из 3 пещер, расположенных одна за другой. Сила и количество взрослых Крофин здесь выше, чем снаружи. Здесь, так же как и в первой зоне, попасть в следующую комнату с монстрами можно только после убийства всех на текущей площадке. Взрослых Крофин необходимо держать в дизейблах, иначе они отталкивающими вихрями не дадут возможности нанести урон.
Во второй пещере появляются сильные монстры с титулами Кротинионы. Они, так же как и другие, спамят отталкивающими умениями. Третья комната, такая же как и вторая, возможно, с чуть большим количеством монстров. Последняя часть подземелья – это площадка с самой королевой Круцией. Королева, как и сами Крофины, постоянно использует отталкивающие опрокидывающие умения и подвешивает в воздух. Как только ХП Круции снижается до 70-80%, она исчезает и призывает целую армию Крофинов. И только после их смерти появляется вновь с ХП на уровне 50%, вне зависимости от полученного до этого урона. Когда жизни Круции становится меньше 50%, она бафает себе неуязвимость и призывает большое количество сильных Крофинов. Неуязвимость исчезает только после уничтожения всей охраны. С подземельем Крофинов связан одноразовый квест «Блокада активности королевы Круции». Как я уже говорил в начале, Анаким и Лилит были усилены. Теперь это временная зона для командного канала от 49 персонажей 105 и выше уровня. Респаун временной зоны Анаким начинается с 9 часов вечера среды на осадной неделе до следующей среды на неосадной. Сразу после этого появляется доступ к рейду на Лилит и длится до начала респауна Анаким. В рейдах на Анаким и Лилит мне, к сожалению, так же как и в подземелье Крофин, поучаствовать не удалось,
Однако, судя по описанию в дроп-листах обоих боссов, теперь значится оружие и броня 99 ранга, камни душ и привычные талисманы рейд-боссов с возможностью получения энергии 7 печатей. Завершая обзор небольшого обновления, хочется показать, как в одиночном режиме лабиринта карте можно теперь использовать различные бустеры виталити и опыта. Вдобавок, здесь исправили ситуацию, когда NPC, участвовавшие в битве с последним боссом, уменьшали получаемый опыт. В первом тесте со свитком Фрей и несколькими стражниками персонаж получил 48 миллиардов опыта. Во втором случае без свитка Фрей и без стражников получил 34 миллиарда опыта. Это, пожалуй, все, что удалось мне показать. Для того, чтобы узнавать больше или быстрее, заглядывайте в Discord или на сайт 4r4m.com. Если вам есть что сказать или у вас появились вопросы, оставляйте их в комментариях. Отдельно хочу поблагодарить Купера, Бестэкспа, Акстериала, DSBM и Нейродрайва. Это люди, которые поддерживают проект небольшими финансовыми взносами на Патреоне. Этот обзор обновления вышел благодаря им. Вы тоже можете стать патронами и выбрать любую удобную для вас сумму. Все средства будут инвестироваться обратно в проект 4R4M на материалы, которые требуют денежных затрат. Еще раз спасибо.